каждый пучочек. Также можно согнуть ножку, повернуть. И вот это у нас приводящая группу тоже надо включить, массировать. Здесь крепятся несколько мышц, которые вот так уходят, и они тоже гипотрофируются. То есть надо вот эти все мышцы, чтобы они были как вожжи правильно включены. Они как холодец. Да, поэтому вот мы с ножкой общаемся. У вас должен в мозгу центр опять активироваться, управление ногой и мышцы должны получать сигнал и реагировать вот даже сейчас мы спокойно поработали вот эти же прикосновения не болезненны mm -hmm. да. и вот при постукивании мышца сразу включается еще раз топочку на себя пытаемся ножку поднять вверх вот уже пучки mm -hmm. видно включаются тогда когда вы будете ходить и нога будет более стабильна mm -hmm. у нас есть небольшой износ внутренних мышелков и нагрузка нужно на наружный отдел распределить. Ну, чтобы в дальнейшем не делать операцию корректирующую статомию, не протезировать, максимально изменить биомеханику, чтобы выходили правильно. Так, ну, на сегодня хватит. Вот так поглаживать.